Продолжаем. Итак, мы скрутили кольцевую линию. Это желтая ветвь. Ну, вот так делаем. Выход из кольца. Вот так.

Буденовцы? А чем без лошадей-то? А за может и на мусопырку прилететь. Случайно. А ты его не подскажешь, что хотя бы от меня. Гуляешь? Гуляешь? Да не, мы это... Берков! Котельников! Половицу <laughs> прочим команда строится. Заблудились, что ли? А ну, Бегов! Строй! Давайте О! идите, это... Товарища он заждались. И ты беги домой, Михайся. Пока нас вот не подхватил, холодно, а у меня с носом все в порядке пока, гражданин начальник. Вопросы не кай. Вопросов нет. Спокойной ночи, гражданин начали. Спокойной ночи. Да ладно, ждала. Так, с подружками встретились, языками зацепились и все. Меркула, какой же ты! Разве настоящая девушка станет показывать свою заинтересованность? Заинтересованность? В ко? Ну я не знаю. Не, я понимаю, если бы она там тебе... ребят, ну спите, давайте, завтра стрельба. Я же тебе говорю, слышь, я же тебе говорю, настоящая девушка никогда не покажет своей заинтересованности. Да какой заинтересованности? Знаю, но она же у нас работает. В штабе, понимать надо, репутация. что вся школа в твою Маринку давным-давно втюхала. Нам это безразлично. Мне бы с ней только поговорить. Вася, а? а ты когда со своей это? Что я говорю? Ты тоже сразу. У нас уже все решено. Сейчас вот лейтенант получим. Мы сразу поженимся. Есть. Конечно. Шикарочки. Пока Не знаю, как вести себя будешь. Ребят, я сейчас встану. Вам про такие сейчас чувства расскажу. Ну спите, стрельбы завтра, уроды. Ты сам спи уже. Раскукарекался. Ну и что, что стрельбы? Сами вами усмешь. Подумаешь. Отвел прицел. Задержал. Дыхание. манжетку. Плавно. И не дергаться. Все понятно, товарищ курсанты? Я слышу. Шефу, товарищ шефу. Ставлю боевую задачу. Противник, используя плохую видимость, предпринял вылазку на передовые рубежи нашей обороны. Задача на пулеметных расчетов ограничить маневр вылазки, вынудить солдат противника, залить и по возможности не дать им отступить. Мы со старшиной сейчас идем к мишени и там обозначим зону вылазки по флангам. Далеко вести скоординировано, не лупить в одно место сразу с двух стволов. Главное, ограничить маневр противника и вынудить солдат противника залечь. И не забывайте про планки. Задача ясна? Да, да, точно, давай, Когда мы покинем рубеж, то дадим сигнальную ракету. Но вы должны точно соблюдать границы планков. Отклонение на 2 метра означает молоко. Огневой рубеж. Десять метров впереди. Приготовиться к стрельбе. Старшина. Итак, мы тебя прощаем. Всем удачи. Всем пока.